Всем привет! У кого поломалась электрическая мясорубка Bosch. Вот такая. Бренд Bosch. Конкретная модель у нее FD9006. Так, причина у нее: моторчик работает, а нету привода. То есть шнек не вращается. Двигатель вроде бы работает, а привода нет. Разборка очень простая, что задняя крышка снимается на 4 саморезах, откручиваем и снимаем. Далее мы видим электродвигатель и сама механика. Снимаем выключатель, переворачиваем всю механику, электрику. Здесь находится 6 болтов, откручиваем их. Я уже фокусируюсь. Вот ты падла. Алло. О. Я их уже изначально открутил для ускорения процесса обучения. Так, изымаем щеточку, вот такую, путем поднятия пружинки со щеткодержателя. Поднимаем вот эту заднюю крышку. Флатка здесь отходит. Снимаем вал с двумя такими конусными шестернями. Смотрим их состояние. Они в принципе целые. К ним претензий нету. А вот видим, что здесь уже куча стружки пластмассовой. То есть вышла со строя. Короче, моя гипотеза, что попала косточка. И кость оказалась сильнее, чем пластмасса, и сажала пластмасску. Так, поддеваем. И вот он, шестерня, у которой зубы облизала. Так, лечится это путем замены самой шестерни. Вот такая новенькая. При покупке вам рекомендую не покупать шестерню с валом. Вот так вот продается. Если у вас вал целенький, его просто переставить сюда. Вот так. Чик, и все. Так, здесь такой подшипничек. Не забывайте о нем. Вставляется тоже без проблем. Хотя желательно нет. Лучше мы сюда подшипничек, посадочное место ставим. Ставим вал с шестерней. Чик, и все. Шестерни есть в наличии на эту модель. Ставим теперь конусные, эти вал с конусными шестернями. Ну, почистить, конечно, надо. Сейчас почистим остатки. И все. Будем собирать в обратном порядке это все. Я думаю, что у нас все получится. Итак, все собрали, установили. Сейчас попробуем протестировать. Не забудьте щетку поставить обязательно. Ну все, включаем. Все работает. Механика, шнек, привод есть. Все без хруста, все идеально, красиво. Так что можно ставить заднюю крышечку, закручивать на 4 самореза и отдавать хозяйке. Пускай мелит дальше мясо. Так что, ребята, удачи вам в ремонте. Всем пока.